На сегодняшний день у большинства производителей премиальных каминов берется самое лучшее от подового горения, а удобство от колосникового. Во многих печах мы можем заметить наличие колосника и колосниковой решетки, но при этом весь принцип подового горения будет сохранен, то есть это верхняя подача воздуха. Такое предусматривает в конструктиве печи отсек, где находится зольник, он либо герметичен или имеет задвижку, которую держит в открытом положении только для быстрой растопки, а основная подача воздуха будет идти сверху вниз. Хорошим примером может послужить камин Рокал любой модели. На первый взгляд нам покажется, что присутствует колосник и колосниковый тип горения. Но на самом деле там присутствует задвижка, которая перекрывает поступление воздуха через колосниковую решетку, и основная подача воздуха происходит за счет вторичного дожига и подачи над стеклом.